Почему появляется кашель? Какие народные средства помогают при кашле? Как приготовить отвар из лаврового листа от кашля? Смотрите видео до конца, тогда узнаете, как можно приготовить лекарство, помогающее при кашле и повышающее иммунитет. Перед просмотром видео хотим всех вас поприветствовать на нашем канале. Если вам интересны наши сюжеты, то подпишитесь на канал, просто нажмите на красную кнопочку. В течение своей жизни человеку неоднократно болеть респираторными заболеваниями, одним из симптомов которых является кашель. Почему появляется кашель? Кашель – это усиленный выдох, направленный на очищение дыхательных путей. Возникает он в следующих ситуациях. При попадании в дыхательные пути инородных тел, когда происходит развитие респираторного заболевания, если инфекция распространилась на бронхи и легкие, в случае аллергической реакции. Некоторые паразитарные инфекции, аскаридоз, сопровождаются кашлем. Наличие хронических заболеваний органов дыхания, сердечная патология сопровождается кашлем. Заброс в пищевод желудочного содержимого при недостаточности сфинктера, находящегося между пищеводом и желудком, проявляется кашлем. Конечно же, чаще всего кашель возникает при острых хронических заболеваниях дыхательных путей. Для того, чтобы сделать его более мягким и продуктивным, применяются различные медикаментозные и народные средства. Какие народные средства помогают при кашле? Чтобы успокоить интенсивный кашель, облегчить выведение мокроты, очистить бронхи, можно применять следующие домашние средства. Отвары и настои лекарственных растений, среди которых отлично справляется с этой проблемой листья мати-мачехи, корень солодки, семена аниса и укропа, и еще другие лечебные растения. Применяются добавки в чай таких специй, как куркума и базилик. Помогут инжир и финики, особенно в сочетании с молоком. Черная редька, если ее настаивать с медом. Мед можно использовать также в сочетании с черным перцем, молоком, луком и чесноком. Паровые ингаляции над вареной картошкой. Настой мандариновых корочек, компрессы и растирание грудной клетки. От кашля помогают и некоторые смеси, рецептом одной из них мы с вами поделимся. Как приготовить отвар из лаврового листа от кашля? Лавровый лист обладает не только вкусовыми, но и целебными свойствами, а в сочетании с медом и лимоном вообще творит чудеса. Для приготовления лечебного средства понадобится лимон, мед, вода, лавровые листья, корень имбиря. Для одной порции, рассчитанной на приготовление стакана полезного средства, необходимо сделать следующее. В кастрюльку, где будет вариться лекарство, надо измельчить 3 лавровых листа среднего размера. Кусочек корня имбиря размером в 2 см надо очистить и разрезать на несколько частей и положить к лавровому листу. Залить имбирь и лавровые листы 25 мл воды. Поставить на огонь и варить после закипания 5 минут. Потом снять с огня и дать настояться еще минут 5-7. Полученный раствор надо процедить, перелить в чашку. Добавить чайную ложку лимонного сока и столько же меда. Мед следует класть, когда напиток немного остынет. Теперь напиток от кашля полностью готов. Это средство не только поможет уменьшить интенсивность кашля, сделает его более продуктивным, значит повысит интенсивность очищения дыхательных путей, но еще и поспособствует иммунитету в борьбе с воспалением и инфекцией. Она витаминизирует организм, стимулирует его защитные свойства и жизненные силы. Употребление такого напитка пойдет на пользу всем органам и системам. Приготовьте и пейте, чтобы не кашлять и не болеть.